Приветствую всех и хочу сказать что-то от Господа. Современное христианство похоже на пшеницу, которую собрали с поля. И все перемешано, все смешано. И настает такое время, когда Господь отделяет легкое от тяжелого. Кому-то Он скажет, ты легче пустоты, а кто-то будет найден достойным. Потому что Господь говорит, будьте достойны вашего звания. Лицемер никогда не сможет быть достойным своего звания, потому что он изначально является предателем. Он лишь носит маску. И настает время, когда Господь уже берет лопату свою в руки свои и начинает просеивать зерно. Кто-то окажется слишком легким и улетит из этого гумна далеко-далеко на погибель. Кто-то останется и будет собран в житницы, и будет навечно спасен. Задумайтесь об этом, потому что ветер не замедлит себя ждать. Время последнее– это время большого ветра, время больших испытаний. И каждый, кто называет себя христианином, или кто является, найдет себя таковым. Кто знает, что сам себя обманывает, тот тоже найдет себя таковым. И никто не сможет обвинить Бога, что Бог в чем-то виноват. Потому ведите себя достойно звания Христова, потому что быть христианином– это не называться. Такое послание. Аминь.